Всем привет! Сегодня с вами я, Влада. И я Даша. Сегодня самый скучный день, потому Что идет дождь. Такой давай заходим. Не обращайте внимания на меня. Это наша домохозяйка Лиза. Она у нас собирает и зарабатывает, она просто отлично. Она зарабатывает 3000. Вот, мы скучаем все. Потому что просто сранье какое-то. Я сейчас выйду и покажу, какой Лиза. Даша останется с домохозяйкой Лизы. Это страшно. Пойду вам покажу, какой тут дождь. Или он уже закончился, но я не знаю. Вроде бы еще идет. Давайте проверим. Он идет. Видите, идет. Он идет. Прикиньте, кто-то кинул яйцо в машину. Жутко. Голубь снес! Шутка. Там, по-моему, Диана идет. Какая? Нет, не так. Вот есть. Там держи, я посмотрю. Ну, короче, наше видео подошло к концу. Влада кое-что посмотрит и придем. Не забывайте ставить лайки, а если не понравилось, без лайки. И не забывайте подписываться на канал. Всем пока!